Из храповика стартера вылетела пружина. Казалось бы, что такого взять да засунуть. Вот эту, конечно, пружину легко затолкать руками. Просто берешь руками ее в стартер, заталкиваешь сюда, и все, никаких проблем. Вот с этой пружиной уже жестче. Она сама пожестче, и толкать ее сюда вот будет очень-очень сложновато. Для этих целей надо что-то придумывать. Вытаскиваем храповик из стартера. Устанавливаем крепко рычаг. В данном случае я его просто взял да приварил. После установки или перед этим можно сделать отверстие для зацепа. Закручиваем насколько можно руками. После, удерживая каким-нибудь зацепом, затягиваем ее. Удерживая пассатижами, переместить держатель меньше. И работать, конечно, лучше в рукавицах, потому что пружина, если сорвется, то она больно ударит по рукам. Ну, типа вот так вот это сделать. Ну и затем насаживаем ее аккуратно на пружину. Если внешняя пружина тоже вылетела, вставляем ее руками. Если не вылетела, то ставим храповик, сделав несколько оборотов для натяжения пружины, устанавливаем рукоятку.